Патрик. Вейн. Сэм. Бобби. Иван. Джулия. Мими. Патрик и его друзья. Природа. Какие красивые цветы! Смотрите, кто идет! Это Патрик, Вейн и Джулия. Почему Патрик остановился? Кажется, его очень заинтересовали цветы. Они тебе нравятся, Патрик? Да, Патрику так нравятся цветы. Патрик хочет, чтобы красивый цветочек принадлежал только ему. Он сорвал цветок и теперь показывает его Вейну. Но почему цветок не такой красивый, как прежде? Распрями его, Патрик. Нет, цветочек больше не стоит прямо. Попробуй еще, Патрик. Патрик знает, что цветам нужно солнце. Прекрасная идея, Патрик. О, нет, ничего не изменилось. Вейн знает, что цветам нужна вода. О, но это тоже не помогло. Мне кажется, цветок болен. Вы знаете, что с цветком, доктор Патрик? Патрик считает, что цветочку нужен укол. Как ты думаешь, это поможет? Нет, ничего не помогает. Что же делать? Смотрите, Джулия идет. Может, она поможет? Что Джулия делает? Она закапывает цветок обратно в землю и поливает. Ух ты! Цветочек снова прямой и красивый. Ура! Но как же быть? Ведь Патрик так сильно хочет, чтобы цветок всегда был рядом. И Вейн нашел выход. Патрик, улыбнись.
Патрик и его друзья. Производство Кей